Да пофиг. О. Ёбаный рот. Удивился, да? Да, заскринь, это заскринь. Заскринил. Вставилось? Да. Прям нормально. Блядь! Слетела, тварь. Я на это потратил сколько? 150 алкоголя. Лол, слилась, прикинь. Я не знаю, там... Вака, не знаю, там. Шанс 65%, вы что, серьезно, что ли? Лол. Подожди, стой. Вы серьезно? Ставилось, неужели? Блин. Дай Господь, чтобы, блин, хотя бы штаны до 4 критов. Крита, блин. Я боюсь, вот знаешь, прям жестко. Сколько у тебя критов? Ты не Уже знаю, ставлю. Ну, не знаю. О, Три раз, штуки. два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я уже 10 критов. Давай, 4-й. Не-не-не, тихо. Ой, еще раз помолиться. Да, все. Штаны есть. Тупо иди, все, их не апай больше. Да я знаю, я не дурак. Все. Сейчас грудак. Погнали грудак апать. Гурда хоть сколько там ставлено? У меня 2 грудак. Фух, с Богом. Давай. Еще раз помолимся. Закрой глаза, слышишь, закрой глаза, я Нет, скажу. не хочу это. Давай. Затвори. Братишка, давай. Тихо. Я сейчас молюсь Богу. Блядь. Ну, как обычно слетает. Только сейчас как сейчас. Тихо-то как. А я еще криты, наверное, куплю, если. Давай так же, тактика, я не знаю. Последний крит уж вот так вот сейчас сделаем. Два крита. Опять слетело, блин. А было Ой. сколько? Пожалуйста. Пожалуйста, чудотворец. Пожалуйста. Плиз, умоляю, прям реально прошу. Закрой глаза. Нет! Все, минус, блин, просто. Минус криты. Ну я сейчас опять, наверное, покупать буду. Пожалуйста. Боже, как же жестко вот так вот качнуть. Можно было их просто так ложить туда? Ну, тогда бы я сейчас, блин, сейчас бы все с критами ходили жесткими. Я не понимаю, просто грудак не качается. Опять, лол! Посмотри, как грудак сложно качается. Грудак у тебя вообще какой-то невезучий. Все.